помню, как был какой-то миф Так. в школе, если чихнуть и пернуть одновременно, то, грубо говоря, ты вообще там дезинтегрируешься. Да, было, я пробовал. Нет, все Такого нормально. это невозможно. У меня как-то получилось, Да ладно. да. Мне Но кажется, это было Ну, ты- случайно, типа, я уже потом Ты понял. пиздёшь, ты же ты здесь врёшь. с нами. Ну, я у тебя бы согласен. не было. Нет, бывает такое, у меня даже, блядь, вон у собаки бывало, блядь. Ну что, одновременно чихнул и... Ну, ты и чихаешь, пернул. как бы, и пёрт это уже как реакция, как бы. Ну, возможно, Ну, это такое бывает, да. Возможно, это с запозданием на несколько миллисекунд, и поэтому мы все еще не дезинтегрированы. Скорее Нет всего, синхронизации. нет У нас синхронизации. проработано.